БТР тогда на ремонте был, я приехал с квадроциклом. Я сажаю 300-го, но когда туда залетал, как раз звук был, кассеты приземлялись. Ну, я объехал одну, вторую, третью, начинаю набирать скорость, и как раз свист в правом ухе. Вот она, прилетела прямо в нас. Я вываливаюсь, сам тушусь, слышу крики, оры, поворачиваюсь, он горит целиком прям. Я подбежал, перчатками потушил, а я еще не чувствовал, что я пробитый сам. Я снимаю с себя жгут, перетягиваю его. Я говорю, отползай. Не дай бог, если прилетит еще, кто-нибудь один выживет.